И только после прошествия нескольких дней забудьте, пожалуйста, рассматривать вопросы. И я прошу вас, любую политическую силу, не в зависимости, как будут дальше складываться наши с вами отношения. Чтобы вы. Вы сейчас дестабилизируете ситуацию. Я предлагаю вам, чтобы вы... сейчас этого делать нельзя я еще раз вам объясняю это учреждение мэрия города харькова мы работаем и живем по законам украины и я прошу вас чтобы ваша воля и выражение ваших мыслей не дискредитировали в целом и в общем город харьков Потому вся власть пришла и сказала, а, что наша морская плохой, что наша милиция, да, чтобы, зак... чтобы заковать наших ребят в цепи.